Самые первые, короче. Там никакого дисбаланса не было. Оу! Нига. Отлично. Обменялись. Да ладно. Окей, один был лучшим из последних. Ну, Джей, это не проблема, просто мне неохота на аккаунты плодить, если честно. I tell you what, guys, it's gonna be a tough day on this defense if he's got the A game rolling tonight. It's Pippen with the drive. Да вы шутите, что ли, Пиппен? What the fuck you doing? Just reliable, guys. He's just always trying to make the right play. Просто Джордана пропустили и все. About three or four from the floor to start. That's always a good sign. Curry outside. Да нет, там бред, там его прокатить это. And Shaquille O'Neal pulls it down. Nobody near Allen. Allen. Ну я не понимаю, какого хера Allen пропанчился такие штуки. Надо было сообразить это. Искусственный интеллект тупой и бежит всегда на одного игрока. Всей бригадой вообще. Ну, конечно. Fucking Allen. Ну что не поделаешь, это Супермен. Maintain control and finish the play. Yeah, we saw that playing through the whistle. You know, he didn't give up on it when he heard the whistle. He kept his focus, his concentration, and he found a way to get the shot up and down. Wow! What the fuck you doing? Как круто, а завалил там. Easy guy to stop when he's got his sight on the rim. Never has been, never will be. He is a determined finisher. Put that one hand. Ну не, ну мелкого невозможно. Стефан Карри слишком хорош. Я даже уже сам думаю, может быть, его купить. Слишком крут. Плохой бросок. Зачем кидал, непонятно. Надеялся, что прокатит, что ли. Блокшот Джордана. Ну, Дэвис, конечно. Дэвис тут как тут. Ай, я не понял. Ну, наконец-то. Не-не-не-не, я подстраховал. Эх ты! Джордан 3 с угла. Ну, с угла он умеет кидать. Он меня очень часто забивает с этой точки. С этой точки Джордан попадает часто. Про Коби слышал, конечно, да. Очень рад, что Коби наконец-то... В Коби проснулась совесть.
А может быть что-то другое, не знаю. Ай-яй-яй-яй, опасно. Да, это заслон в движении называется. Yeah, good call there. I mean, feet clearly moving when he set the screen. And he lowered the shoulder too. I mean, they were going to get him there one way or the other. I mean, that was an easy call. Вот это зря. And Steph Curry with the foul. That's his first foul. 58 seconds left to play in the first quarter. And Nowitzki with the stuff. Tell you what, he can do a lot more damage to that rim than that. Опасно. Блин, Новицкий, что с тобой происходит в последнее время? Надоел вообще уже просто. Не-не-не. Не прокатит такая фигня. I'm watching you. Here's Thompson. Now 8 seconds separating the two clocks. To the wing on the left. Here's Curry. He's been anything but his usual self this quarter. Тоже пробивать. You can see the frustration in the quarter on his face, especially with his team. Про Коби слышал, что он 31 очко набрал? Нет. Когда набрал? At the line for two. And so Nowitzki knows both of them. And that's the norm for him. He's pretty much automatic when he's at the line. Ау! Хасан не смог заблокировать Джефферсона. Finishing your work right there. Powerful two-hand jam. And I'll tell you what, he's got a few more goals. Ух ты, мог попасть. And they're scoring pretty well as we conclude the first quarter. The home team up 5. After this break, we'll be back with the start of the second quarter on 2K Sports. Молодец, Коби. Сейчас карточка, скорее всего, вырастет. Динамика. 2. Прикиньте, я защищался. Одному шляпу поставил, другому блокшот, чтобы не повадно было лезть и там. Красавец. Then it's Drexler, then it's Curry, then it's Davis in the 5 down low. Feeds it to Nowitzki. And lots of contact there, missing the shot. Mitchell too. He's gone 2 for 2 at the line so far. And the first one at the line is good. Dirk Nowitzki. And that's good as he hits both of his shots. So it's the visitors now. О, Филадельфия держала первую победу. Я же говорил, что это раньше произойдет. Ой, это fucking щит какой-то. Хорошо, он залез туда. Ой, Джордан! Красавчик. Ну это что за бросок-то такой? В космос отправляет мяч каждый раз. I tell you what, the defenders didn't even get a sniff of him on that move to the hoop. Jordan with the pass to Nowitzki. Outside for Jordan. And it's good assisting on the play was Nowitzki. 9 points for Michael. Right now they've got that field. Эй! Ну что ж вы там вдвоем-то такие ватные-то оба? Ну, Новицкий, да, он домный, конечно, вообще в защите. Но... Плохой бросок.
А это попадет. Грамотно Дэн остановился такой. Молодец. We're now about 2 minutes into the second quarter. Allen for the three. And that one's good. Allen's got six. Allen's gone 50% from deep tonight, making 2 of 4. Kidd puts to Wiggins. Back to Kidd. Да ладно, Дрекслер, ну что там ломает-то всех? Я не понимаю, это что такое-то, а? Почему он не сам сломался, а Дэвис сломался? Что за бред? Да ёлки-палки, ну что, там никого не было рядом. What the fuck? Да ладно! Дэн, хорош. Davis again. Chuck. Big one falls. His second basket of the game. He's now 2 for 3. Got a little room at the rim and laid it in. Great play. Now, you know what? I think he thinks he can make a few improvements to how things are going on right now. Yeah, you know, coaches always are looking for ways to tweak things and change it up a little bit, no matter what the situation is. That's what coaches do. And for those of you just joining us, in the second quarter, with about 3 minutes gone by, Kidd dishes to James. No. And Shaq pulls it down. And this is why you need good defenders on the interior to contest shots. Yeah, Greg, making every shot a hard one, even the shots in close. Wiggins with it. Leonard picks him up. Wiggins passes to Drexler. No good from 11 feet. And here's the break. Here's Leonard. Да ладно, Ленард. Ну, я, конечно, глупо сыграл, но не настолько же. Дрекслер, ты что делаешь-то? Прикиньте, взял вместо того, чтобы мяч подобрать, выбил его такую и все, говорит, на, забирай. Забирай, Дэн. Не хочу брать это говно в руки. Нормально вообще. Классно. Спасибо, Шакил О'Нил. Отличная игра, бро. Чё за бред? Ты чё делаешь-то? Шакил, блин, а? Красавчик вообще. Да ладно, Кидушка, ну ты что делаешь-то, бро? How about that fantastic finish and the aggressive move too, Kevin? Trying to send a message, Clark, with that slam, I think. And I'm not sure if it was text or email, but he threw that one down. An intentional foul committed, but for what purpose? Wow! I'm not sure. Он попал им штрафной. You fucking kidding? Два штрафных попал. Червяком два штрафных. Окей. Что ты делаешь-то? Куда ты пуляешь-то мяч? Дура! Блин, а что нельзя было остановиться, что ли, кинуть? Не понимаю вот эти, этот, фейдэуэй. Зачем они нужны? Как же они мне не нравятся, ребят, если бы вы знали только, а? Да что ж такое-то с тобой, а? Пиппен. Все, нахер. Первый состав. Сейчас буду делать дело. Фолы, елки-палки. Вы что, вафли что ли там? Что вы делаете все? Что изменилось? Удача перевернулась. Kevin, you look at their free throw percentage. They've been very efficient from the line today. That's a big factor. Jordan, he's open. It's good from about 19 feet.
Биг Бен собрался, да. We'll see you after halftime for the beginning of the third quarter. Ladies and gentlemen, Bears team. Here we go now, the start of the third quarter, welcoming you back in a closely contested first half so far. What a game we're seeing from Michael Jordan. He created a lot of quality shots for himself in that first half, and he knew when to pass it up when the double team came. And that led to a very high points per shot number for him. For those of you that are into analytics, that stat really tells how efficient a player has been. He's been very efficient so far. Такой дисбаланс с этим парнем вообще. Я не знаю, зачем Туки его так сильно любят. Делают ему какие-то космические вещи абсолютно. Запуливают мяч куда-то в космос. И все, и до свидания. И никак не накроешь. Только если потом засчитывать мяч после блокшота. Отлично. Спасибо, Анил. Блокшот Джордана, но мяч сохраняет, да? On defense, the home team, trailing by four. Drexler passes to Davis. Kicks it out to Drexler. Here's Pippen. Here's Davis. Класс, Джордан. And they're pushing up. Here's Leonard. Kawhi Leonard. And it's flushed down with a nice jam. Well, I tell you, he squeezed that orange as tight as he could before that throw down. Yeah, no way. Да елки-палки, чё за фигня? Чё за чушь-то, блин? Успокойся, Карри. Блин. Да, правильно, Анджей. Third quarter of basketball, about a minute and a half in. Here's Jordan. And there's the whistle, fouled hard on the shot. They'll go to the line. That one on Davis. That first free throw is good. At the line. Michael. And so Jordan nails both of them. Блин, Джордан, ну ты чё? Джордан, ты же сегодня в ударе, мать твоя. Почему у меня держит не тот? Почему опять сбились настройки-то? Я ничего не понимаю. It's tipped. It's stolen by Davis.
Что за нас... Ой, ну понятно, все позбивалось, короче. Игра сама там рулит парадом, что называется. Это что такое-то вообще? Я думаю, что у меня за фигня происходит вообще? Все понятно теперь. Could be. Dunk like that coming off. Great defensive play has to build some momentum. A change of the game plan right now, looking at some different sets because of the matchups. Yeah, I agree with you because they're looking to tweak things to maybe get those matchups working in their favor. Here's Kidd. То есть против Хасана поедешь, что ли? Пошел! Хасан! Да блин! Что за хрень? Окей. Да ладно, ну у меня рейтинг D, блин, открытый бросок у него. Я не знаю, как он там забивает эту фигню. Что за фигня-то, блин? Через такую дичайшую защиту забивает вообще. Ну, конечно, из-под кольца. Отлично, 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 окей. Да. Верю, верю. Пипец вообще. Да причем здесь кое-что? Ты не видишь, что ли, что попадает все подряд этот самый Стефан Карри через защиту? Ему вообще насрать, кто перед ним стоит. Хоть лучший защитник НБА. Ленард стоит перед ним, херачит ему в лицо и смеется там, хихикает. Пипец. Shaq's checked in for Whiteside. Here's Davis. The jump shot from the baseline is right on target. Davis has got 6 points. Just couldn't get a hand in the face on that one. That's usually what you got. He's got a height advantage, put it to good use there, and got himself a clean look. Jason's kidding. Taking it to the rack with power right there. Oh. Hammering down with a two-handed slam. Just piling on the lead with the dunk. Не надо что-то делать, это выравнивать игру-то как-то вообще-то уже. Пора бы, наверное, да? Fantastic one-hand jam. Nice way there, guys, to finish up that possession. Outside level. Here's Jordan. That's good. He's running with the assist. And that's now 19 points for Jordan. And here is LeBron. Still getting warmed up offensively. No buckets yet in the game for him. Да ладно, ну хорош уже, а. Блин. Ну чё у него всё сопротивлением-то летит, а? Дэвис против, блин, Джеймса. Прям идеально защищается, всё равно залетает. One guy who's been getting it done so far, Stephen Curry. He just continues to light them up. They're gonna have to find a way to make him work harder for his point. Плохой бросок. Ну да как же так-то, блин, мяч-то мне доставался там. Не понимаю, как он его захватил все-таки в конце концов. Inside.
Не, вы шутите, что ли? Блин, ну почему он не перехватил мяч, Дэвис? Ты что делаешь-то, дичь поганая? Отлично, просто офигенно. Вместо того, чтобы пойти под кольцо, кидает мяч зачем-то. Ну ты, Хасан, вообще даешь просто, бро. Thompson passes to Davis. Ёб твою мать. Как меня это достало? Вы просто не представляете, я еле сдерживаюсь. Это же просто дичь какая-то. Если еще с этой точки не будет Дэвис попадать, вообще нафиг он нужен-то тогда? Пипец. Я в шоке просто. Jefferson is out there with Rodman. Then there's Kawhi Leonard. And it's Drexler. No one near him. And Jordan gets it to go. Jordan's got 10 points here in the second half. Key buckets, and we know he delivers down the stretch. Jefferson attacking. That's good. Fantastic ball movement. They're picking them apart with their passing. Purposeful passing it is, partner. Their last 10 points have all come off assists. Your heads up aggressive play right there. Saw the smaller man on him and took it straight to the basket. Checks gone 80% from the field. 4-5 shooting. Leonard attacking. Ну фолы-то почему? Там всем, вся команда практически прыгает с ним. Зачем? И Хасан Уайтсайд получает фолы. Ну да, окей. Типа правильно. Это кто там вякает еще сидит? До свидания, школота. Отлично, Томпсон. Отлично, бро. Jordan's got his fifth assist in this one. James sets the screen for Curry. James kicks to Davis. Ну, наконец-то. Got a piece of it. Dishes it to O'Neal. He kicks to Leonard. Leonard, красавчик. Nice catch and a resounding dunk. Some kind of switch must have been flipped at halftime because both teams are getting after it. Man, I tell you, partner, this is some fun basketball, and they don't look like they're slowing down at all. You better strap your seatbelt on here. Чувак вообще не играл никогда в NBA, что-то пытается тут анализировать еще. Сам бы попробовал, когда у него Дэвис не попадает из-под кольца, все остальное не залетает, посидеть спокойно и поулыбаться. Я бы посмотрел на него. Да елки-палки, как же я это упустил-то, а? Вот это я не очень был. Жмима! Класс! Молодец! Класс. Слушайте, ну я не грубо, я же грубо не ругаюсь, вы что, шутите, что ли? Ничего ж такого не было, ребят. Вы думаете, я... Вы что хоть?
Ни разу не обозвал соперников. То, что там кто-то из команды тупит, но бывает же, ну что ж такое-то, вся команда не на подборе. Вся команда не на подборе. No doubt, they'd like to see that carry over to the rest of the team. Get good assist numbers. Два подряд с идеальным таймингом. Второй с идеальным был. Отвечаю. Мимо. Наш мяч. Отлично. Блокшот. Отличный блокшот. Guys, it's their hard work inside that has them out in front. But they can't let off now. They've got to keep it going. Окей. Окей. Да забери ты мяч. I think some urgency from him there. Yeah, I think he's sensing that this is a critical time. Yeah, saw some things that just weren't working for them and wants to make some adjustments. Yeah, and no reason to wait around to do that, Greg. I mean, might as well make those adjustments right away. Там замены, конечно же, не сделали. Да, замены не сделали. Все зря менял. Блин, ну капец. Есть! Ни хера не смог кладывать. Быстрее на своего! Да ладно, ну как так-то? О нет, это просто отстой какой-то. Ну как мой мяч, как он мог выбить мяч, и он, у него остался, я не понимаю. Как? Это же просто судьи какие-то, наркоманы там бегают. Они не видят, что ли, что мяч выбил за пределы площадки этот самый Дрекслер. What the fuck? Да... Да ладно, через вайтсайд, да прикиньте, Пиппен через вайтсайд, да в лицо ему прямо нассал. Держи мелкую мамбу. Быстрее! Бум! Ну это просто ни в какие ворота вообще. Here's Curry from the high post. It's up.
Я реально думал, он сейчас попадет, короче, прикиньте. Я думал, сейчас мяч все попадет, уже закатится сюда. Вау. Фак. О, нет, это же идеальный фол просто. Черт, это же просто гениальный фол. Черт, ну как так-то, ну? Ну это же просто бред вообще. Ну как можно было такой фол не пробивать, а? Это так... Я уверен, что в реальном НБА бы этот фол пробивался. И еще самое отстойное, что скидывали со своей половины поля. Надо было второй тайм-аут брать. Я не сообразил. Надо было второй тайм-аут брать. Зачем я кидал Дэвисом трешку, а? Зачем? Скажите мне, зачем я это сделал? Зачем он там стоял вообще на трехочковой? Мог бы чуть-чуть двинуться вперед? Мог. Очень грамотно. Очень грамотно. Блин, ты Джеймс.
Ну, а Джордана держать? Чего он Джордана не держит, я не знаю. Блин, я думаю, реальный Джордан бы схватил мяч этот. Этот только выбил. Но я хорошо перехватил его. Ну так берите же мяч! Черт, а! Ну как так, два раза перехватить и не завладеть мячом, а? Бро. Да как же так-то, Пиппинс? Блин. Капец, у этого парня там за 80. 80%. 80 с лишним оверл броска с двухочковой. Это был просто идеальный вариант вот сейчас. Просто идеальный. Я не понимаю, почему не попал. Выгнать из команды нахер. Не понимаю эту кого. Реально тоже что-нибудь сосет что-то. Ну, камон! Дэвис меня задолбал. So guys, it comes down to this. Time, Kevin, for the stars to shine. 5 second differential between the shot clock and the game clock. Jordan again. It's Davis with the drop. Lights up. And with that basket, you'd have to think this lead is secure. I'm almost ready to go there with you, partner. Not once. Maintaining around at that 98% mark. So it's just about done, but I need a little more evidence to close the book. What do you think, guys? You know what? It isn't over yet. A quick score and a foul. And perhaps a few missed free throws, and they're right back in it. So it all has to happen fast, but it could happen. Well, three from Drexler. GG. Ну это была игра вообще потная жесть. Дэн GG. Я не знаю, что происходило в этой игре вообще. Но вот это, конечно, это было жесть, посмотрите. Это просто самая главная жесть вообще игры, вот. Один из одного трехочковых и 13-14 Джордан забил. Это просто бист какой-то. Ленард красавчик вообще. Ален вообще сегодня как Дон, конечно, играл. 30% всего лишь попаданий было, 30. 33. Анил молодец. Уайтсайд топ-стрит что делал? 3 подбора, 8 очков, 2 блокшота. А Джордан 3 блокшота сделал, представляете? 3 блокшота, 8 передач и 29 очков. 29, 8, 1, 2. Вау. Дэн, ну блин, у меня такая была ситуация, что... Ты извини, но там просто вообще никто не забивал в команде. Я не знаю, что было делать. Ты почему-то Джордана не держишь. Я не знаю, почему.
Он бегает по площадке, ну, после того, как мяч вывожу, ты его почему-то не удерживал. Я не знаю почему. У тебя Дэвис, смотри, выстреливал вообще неплохо. 8 из 13. Класс. Карри. Ну, у Карри было дофига. 10 попыток трехочковых. 17 раз Карри бросал. А Джордан бросал 14. То есть смотри, Дэн, давай даже так откровенно посмотри. Джордан бросал 14 раз, а Карри 17. Так что давайте будем откровенными. Ты больше использовал Карри, чем я Джордана. Так что это неправда. У тебя Эд Дэвис даже почти как Джордан. Почти как Джордан кидал 13 попыток. А у меня Джордан только 14 сделал. Так что я не насилую Джордана. Я просто им забиваю и все. Это разные вещи. Сегодня он был в ударе, да. Это правда. И процент попадания с игры у меня 60, у тебя 48. Но это удивительно, потому что у меня кроме Джордана вообще никто не попадал. Не знаю, все как бараны бегали. По подборам просто... Вы посмотрите по подборам, ребят. 8-22 у Дэна и у меня 1-18. Это как так-то? Это кто там наподбирал столько много? Дэвис, Пипан, Дрекслер, Джефферсон. Вау. Джеймс 5 штук собрал. Посмотрите, Джеймс 5 штук. Родман 0. Ленард 2 подбора у него сделал. Томпсон, да вообще все подбирали. Я тут вагер созрел перед сном. Гоу, да, давай. Вау, Дэн. Как у тебя они так подбирали, я не знаю вообще. Меня это больше всего бесило. У меня Анил, конечно, как... Блин, лопата подбирал вместе с Уайтсайдом. Так что, Дэн, Карри все-таки ты больше используешь, чем я Джордана. 17 против 14. GG.